Одна моя подписчица написала мне в директ, как убрать лишний шум с видео. Слышите? Вот сейчас я вам покажу, как этот шум убрать. А ты пока подпишись и сохрани это видео, чтобы не потерять. Заходим в CapCut, выбираем новый проект, наше видео, добавить. Находим улучшить качество голоса. Двигаем верхний ползунок вправо и ждем. Потом нижний двигаем, устраняем шум. И все готово. Нажимаем экспорт.